рыбалку. Все раньше. У нас был дождь, кончился дождь. Там солнышко, там он, все облака там. А у нас вон уже впереди солнышко. Куда мы едем, там солнечно. Все взяли. Кучу удочек, кучу стульев, стол, нож, ножовку даже взял. Ножовку, если что, дрова резать. Ну все, кроме спичек. На шашлыки все взяли, кроме спичек. Будем от этих камней, да, момент? С камней будем этот огонь добывать. Я добыл огонь! А где тут въезд в город-то, господи? О, вот сейчас вот проезжаем мимо поселка Шахан, заедем за спичками. Хорошо, хоть еще один поселок по дороге. А то вообще точно бы сырое ели мясо. Сосиски сырые. В Казахстане могут, вот новая трасса, да, и вот только открытие, а мы едем на скорости 80, и она вся вот так бум-бум, вверх-вниз, ну, как на коняшке, еще не сдали ее в эксплуатацию. Обалденно. А деду пофигу, он не сегодня-завтра сам развалится как-то дорога. Здесь путевки продавали. Вот на этой заправке на рыбалку путевки продавали. Вот уже подъехали, уже тут речка пошла. Сейчас ищем местечко. Машина уезжает так. Здесь вот красивенько. Так, приехали, мы нашли место, где можно примоздрячиться маленько. Так. Ветерок что-то. В городе ветра нету, тишина была. А здесь прям ветер. Ну, такой устье реки. Вот такое. Посидеть, порыбачим. Приехали мы на речку. Антошка раскладывает удочки. Мы тут маленький столик с Настюшкой. А Толик уснул в машине. Сейчас проснется. Папа пилит дрова. Будем жарить шпикачки, сардельки. Антон забыл уже он. О, классно. Ага. Супер. Сейчас закинем удочки. Что-то ветер, да? Интересно, будет рыба? Да ты чё? Слушай, а вот в объявлении продают карасей огромных, а где ловят, интересно? А так попали? На сети? Прям огромные караси по 450 тенге. Еще там в группе спрашивают, сколько осталось, сколько есть. Говорит, еще завтра будет привоз. Где-то ловят, значит. Ну, посмотрим. Вот здесь мы как-то ловили прям ведрами караси. Но это давно было, года 4 назад, 5, да? 6. Это Антошка маленький был. Это. Да. Насти еще не было. Лет 8 назад прям мы 3 ведра огромных, полных, не успевали доставать.
Максим все мне с крючка снимал, больших карасей. Они прям плескали, так я боялась еще. Антон поймал рыбку. О, плотвичка маленькая. Антон, починам. Давай закидывай снова. Давай большую тебе. Давай караси лови, тягай. А что, ведро зря брала? Папа у нас дрова закладывает. Мангал. Антошка говорит, клюет. Шампуры там в машине, да? Шампуры. Шампуры надо. И будем жарить сардельки, шпикачки. Итак, мы раздобыли огонь. Топим дровами. И по-казахски кизиком. Между прочим, этот кизяк, он знаешь, как долго горит? Мы когда с отцом на рыбалку ездили, это самое, на ночь. Антон, ты что же был с нами, помнишь? Кизиками мы ночью топили. Вот, насобираем, с Антоном ходили, собирали. И потом жгли, он долго тлеет, долго жар дает такой. Вот сейчас народ поехал, нарыбачился. А мы так чисто отдохнуть, да, момент? Антон, он порыбачит. Я даже удочки он еще не раскладывал. У меня огонь, на мне костер. Вот так вот. А Толик наш спит в машине. Вот вроде солнышко чуть вылезло. Играем. Сидим в ожидании. Ветер, вот с той бы стороны заехать. А там негде. Да, там негде, там берег другой. А так было бы классно. Поплавок видно, не видно на камеру. Навряд ли. Вот у нас эти болельщики. У нас целая команда болельщиков. И ждем. Будет ли у Халвана рыбка. Надо это, Марин, где там хлебушек был? Давай я его замочу. Что у меня как будто клюет, что ли? А у тебя как клевало, Антон? Просто Вниз ушел? Стол у нас накрыт. Я его прикрыла, чтобы ветром не унесло. Разгорается мангал наш. Настюшка бегает. Толик дрыхнет пока. Сейчас Толик проснется, будут вместе бегать. Ждем рыбу. Ветер, конечно, не хороший. Погода меняется. 9 мая всегда так. Позавчера какая погода была замечательная. Вчера даже. Чайки летают, коровы мычат. Жизнь продолжается. Вон, коровы мычат. Настюша, коровки мычат. Ты коровки-то видела? Ой, пятачок что-то там хряпает, что-то там уже взяла, что-то хряпаешь. Молодец. Я с вами тоже. Молодец. Только ты накрой, дочка, чтобы не залетело ничего. Так, папа уже наш шампура ставит со шпикачками и сардельками. Оба. Оба. Так, ну эти можно по две. Ты их подальше сделай, вот эти, я просто их насадила. Оп. Подожди, я сейчас вот так. Е!
Не переворачивай. А что так? Быстро, да? Быстро. Я 100 лет их не сделал уже. Сейчас, подождите. Сейчас мы... Это у нас шкурка подгорела. Да. Так что не страшитесь, а вдальки у нас. Я потом снял и заодно вот это вот и всякий песок, мясок не будет приставать. Я специально не стал снимать. Буди Толика, Настя. Открывай дверку и будете искать. Толик, вставай, кушать пойдем. Ну что, не можешь разбудить? Толик! Толечка, вставай, кушать пойдем. Вставай, просыпайся. Вставай, мой хороший. Там дед уже жарит шпикачки, сардельки. Настя бегает, тебя ждет. Пойдем, мой хороший. Выспался? Сейчас я курточку одену, шапочку одену. Давай, просыпайся. Чё? Ну да, на горячей. Да, снимаю. Всего приятного всем аппетита. Ветер, правда. У нас жареный. Сардельки. Они, правда, чуть-чуть закопчененькие, но ничего. Вкусный, да, Настюха? Стой. А ты что-то дать еще? Ну, он пока проснулся. Я пока не хочу. Антон. На вот так, эту попробуй видите, спекачку. там Толика не видно, Настя. Вот эту. Вот это очень вкусно. Пробуй ты, только аккуратно, горячо. Это прям вообще вкусно. Кстати, ты зря говорила. Прикинь, вкусненькие. Так, огурчик берите. Она пока побегу погуляет. А у нас котихи вон горят. Котихи горят. Тепло дают. Воробушек наелся. Да. Акуленок. Сама. Спал, проснулся. 2 зернышки съел. Я не 2 зерна. 3? А я 4. Ты вилкой не колойся. Антона клюет? Он клюет. Шутка. Дети на берегу играют в песочек. Настя! У меня не получилось. А потому что он не мокрый. А надо мокрая. Она далеко, кажется, в камеру. А на рыбку, если они же прыгают тут. О, у меня походу клюет. Все уже темнеет, он уже солнце садится. Поехали мы домой. Отдохнули, да, посидели, покушали, на разведку съездили. Ну, она и рано еще, ну, главное отдохнули. Ну, завтра еще поедем. Завтра еще поедем, ага. Танцуй вместе с нами. Дорога кончилась. А? Что за запах? Фу, а что за запах? А это туда тоже ехали был, да? Это знаешь, как будто птицефабрика где-то рядом.
Фу. Я хочу жить. Вывезите меня отсюда. Я хочу жить. Фу. Даже Антон пукает вкуснее. Фу, кто здесь сдох? Фу. Боже. Ну все, вроде кончилось. Мы проехали грешную зону. О боже. Мы доехали за нашу дачу.